Ты что, не понимаешь? Все серьезно. У нас сервер очень Но ты серьезный. просто пойми, это, знаешь, это выплавлено из очень известной и очень качественной печки Неркина. Будь здоров. Поэтому предлагаю вам воспользоваться. Смотрите, какой Будь он здоров. красивый. Будь здоров. Ясно, медь заражает, походу. Мы его можем, в принципе, выключить. На этом. На звуке. Он не останавливается. Да, да. Он, походу, пыхнул. А что в этом надо случае правильно потушить? Эй, цветочки мои! Так, ну, Ну, на этом да. мои полномочия все. Я тоже все. Да, всем